Всем привет! Вы на канале Crystal, и сегодня я расскажу 5 способов, как можно получить альфу в Animal Jam. Сразу предупреждаю, это не все способы, которые есть в нашей игре. Есть еще пара способов, но сегодня я расскажу о самых простых способах. Не буду тянуть, начнем. Первый способ – ночные животные. С ночных животных можно добыть не только альфу, но и другие предметы, сапфиры и самоцветы. Ну а сегодня мне повезло на предмет как парящая звездочка. Хорошее украшение для логова, но я скорее всего ее продам. Помимо светлячков есть в игре сверчки, мотыльки, летучие мыши, опоссумы, скалопендры и осьминоги. Осьминогов лучше искать в водных местностях. Второй способ – лопатки. Лопатки встречаются довольно-таки часто. Из нее можно добыть творческие кристаллы, самоцветы, сапфиры, сундуки, из которых падает один хлам, окаменелости, о которых мы поговорим позже, и наш любимый альфа-сундук. Из альфа-сундука выпадает альфа, но, к сожалению, оттуда чаще всего выпадают никому не нужные, бесячие, дешевые дроны, которые довольно-таки сложно продать. Так что, если вам повезет на альфа-сундук, я вам советую его либо продать, либо обменять. Стоит он довольно-таки дорого, можете посоветоваться с другими джаммерами по поводу цены. Третий способ – магазины. Вообще сейчас можно купить много вещей, которые не стоят своей цены и стоят намного дешевле. Либо я слишком везучая. Вы можете купить у какого-то неопытного джаммера за дешевую цену какую-то альфу и потом продать ее дороже. Но это, как по мне, лучший вариант. Четвертый способ – окаменелости. В лопатках можно откопать окаменелости. Их можно потом переработать, подойти к обезьяне, которая находится на суходолье, и можно получить вот такой похожий на этот предмет логова. Ну а также такие предметы есть альфа-ценности. Только вот это будет довольно-таки непросто. Вам может не повезти. Пятый способ – фантомное зелье. В Animal Jam есть такие вещи, как зелья. Одно из них фантомное. Его суть в том, что когда ты его кидаешь, возникает фантом. И вы вместе с ребятками должны его атаковать. Где одежда, есть 4 раздел. Там находится зелье. Вы нажимаете на фантомное зелье, и у вас будет такая надпись. Если вы хотите кинуть, то кидайте. Но вот такими прибамбасами можно кидать эти самые резиновые ежики, но они будут при этом у вас тратиться, вы не забывайте. Но прикол в том, что когда вы убиваете этого фантома, вам падает либо кристалл творчества, либо самоцветы, либо сапфиры, либо хлам, либо альфа-предмет. Это зелье можно приобрести в фантомном измерении за 500 жетонов фантома. Их можно заработать, убивая фантомов. А еще после того, как вы убьете фантома, у вас есть небольшой шанс того, что он может так называемо родить, а именно дать такое же зелье фантома. Ну что ж, друзья, на этом все способы подходят к концу, как и сам ролик. Всем спасибо за просмотр. Вы были на канале Crystal. Всем пока!